Здравствуйте, меня зовут Сергей, и мы на канале Нептун Эксперт, экономные счетчики воды. На данном видеоресурсе мы занимаемся демонстрацией различных способов по остановке водяных счетчиков, либо по доработанным счетчикам воды. И сегодня мы с вами рассмотрим такую тему, как отмотка показаний на счетчике воды, и сделаем это мы с помощью обычной бытовой техники, это пылесоса. У нас пылесос, вот этот счетчик воды на столе, мы и отмотаем показания на нем. В каких случаях требуется отмотка показаний? Ну, вообще, как бы всегда она требуется. Все бы не проще это сделать. Но чаще всего это происходит, вот эти действия, после каких-то проблем. Например, там неисправный сливной бачок. Вода протекала, не останавливаясь, и счетчик намотал после этих последствий. Например, протекла труба, там, или забыли выключить кран, и вода текла, и накрутил счетчик. Либо даже элементарные правила по экономии воды, там, чистите зубы. Ну, у нас в России чаще всего чистят, кран включили, вода течет, зубы чистятся. В Европе, например, там они так не делают, то есть они включают кран только там смочить зубную щетку, прополоскать там рот и эту щетку вымыть. То есть на момент чистки вода выключена. То есть вот такие расточительные моменты тоже, конечно, сказываются на том, что счетчик намотал лишнего. Вообще отмотка показаний на счетчике воды обусловлена тем, что это просто полная, так скажем, уязвимость самих производителей. То есть в счетчике не предусмотрено каких-то стопора какого-то там обратного хода, например, как в электросчетчиках во всех современных. То есть счетчик как дует, считает в ту сторону, так и обратно может. Теперь давайте сразу обратимся, как все-таки это происходит. То есть мы видим, у нас счетчик воды перед нами, счетчик воды метр, СВ-15Г на горячий воздух. Там у него намотано сейчас там 155 литров. Здесь у нас есть входящий штуцер, то есть, грубо говоря, вода поступает сюда, видим стрелку, да, направление вытекает отсюда. Если вы будете отматывать пылесосом, то во входящий штуцер пылесос, потому что воздух высасывается, счетчик обратно мотает. Если вы будете, допустим, использовать компрессор, который вдувать будет воздух в счетчик, то его выходящий штуцер вы его направляете. Ну, у нас пылесос, мы во входящий штуцер. Так, включаем пылесос. И видим, счетчик у нас показания стоят, направляем его вот сюда. Вот. Сейчас поймал я поток воздуха и видим, что счетчик у нас стал считать в обратную сторону. То есть литражная стрелка против часовой работы, ну и видим, что показания у нас тоже уменьшаются. То есть, соответственно, здесь скорость отмотки это 3 куба в час у вас максимум получится. Больше просто счетчик не позволит. То есть зафиксировали пылесос, счетчик, и он у нас получается отматывать. Здесь самое главное поймать поток воздуха в счетчик. Включу пылесос в помещении. Данный способ отмотки показаний работает в том случае, если есть возможность снять счетчик с труб, то есть либо нет пломб, либо они там какие-то ветхие или слабые. То есть тогда вы счетчик сняли, отмотали, поставили, чтобы если пришел проверяющий, все у вас в порядке. На нашем канале есть и другие способы остановки счетчиков воды, то есть, которые уже сразу на момент использования воды позволяли вам его останавливать, а не отматывать после каких-то уже происшествий. Вы можете ознакомиться с видео, либо можете обратиться по указанному номеру телефона, да, будет на видео здесь, и я вас проконсультирую, какой способ на сегодняшний день самый совершенный, то есть минимальное количество рисков быть обнаруженным. Ну и, соответственно, все наши действия, которые мы демонстрируем на канале или которые счетчики дорабатываем, они связаны с тем, чтобы поймать, определить слабое место в счетчике воды, так скажем, доказать его уязвимость, а не там, соответственно, какие-то меркантильные преследуем мысли. То есть, соответственно, покупая счетчик или используя эти методы, это ваше право, ваша зона ответственности, так скажем. На этом спасибо за просмотр, звоните, обращайтесь, всего доброго.